А в Индии проверяют сиропы от кашля. ВОЗ предупредила о возможной опасности сразу 4 препаратов – кофексамолин, Макоф, Магрипин-Н и прометазин. Производят лекарства в штате Харьяна и экспортируют в десятки стран Азии, Африки и Латинской Америки. В западноафриканской Гамбии, куда завозился один из препаратов, после его применения погибли 66 детей. Причина, по мнению врачей, в избыточном содержании диэтиленгликоля, передозировка которого вызывает почечную недостаточность. ВОЗ совместно с Минздравом Индии инициировал расследование. Специалисты пытаются выяснить, в каких еще странах детям прописывали смертельно опасные лекарства. Производство и продажу сиропов временно приостановили. Образцы отправили на исследование в Центральную фармакологическую лабораторию в Калькутте. Только дождавшись их отчета, мы можем делать выводы и что-либо предпринимать, если будут обнаружены проблемы.